Нужно просто заниматься самоконтролем. А мне, может, бывает, хочется нажать на мышку много раз. Я хочу... У меня из-за чего мышки ломаются? Причем у меня мышки, которые сейчас достать невозможно, они старые уже. Мне эта модель очень нравится. Я кликаю на мышку жестко 24/7. Именно сильно, вот так вот бам-бам-бам. И мне хочется именно как можно сильнее нажимать. Я не могу остановиться. Я зациклен на этом. Но у меня нету мысли, что с кем-то что-то плохое случится, если я перестану. Но это тоже зацикленность, это похоже. Та же самая обсессивно... ну, как у тебя, короче. Обсессивно-компульсивная, короче, не понял. Или как, допустим, когда я в доту играю, конкретно когда я играл в доту, мне хочется нажимать на капслок. Это, знаете, так вот, ну, типа, сильно нажимать. Во время игры в доту хочется нажимать на капслок. Только во время игры в доту. Сильно. И чё? Вопрос, ну, насколько он тебе мешает жить? Да, я понял, с любым действием. Помой руки. Да, это понятно, короче, это просто нужно все обдумывать. Ну. У меня реально супер часто бывает, что я хочу кликать на мышку прям жестко. Я все свои эти любимые мышки поломал просто потому, что на них кликал сильно. Они не выдерживали, когда на них сильно кликал. А этих мышек, ну, почти не существует в мире. Их непонятно где доставать. У меня осталась эта мышка. И каким-то образом помощница нашла еще одну новую, вообще, ну, каким-то образом последнюю достала там где-то откуда-то. И где я их буду дальше доставать, если я внезапно, допустим, могу сидеть, и если я там что-то делаю, мне хочется сильно кликать на мышку. Сильно просто хочется на нее кликать, так пум-пум, прям, ну, так сильно, и она ломается из-за этого, и все, и пиздец. Я привел пример капслока в доте. Так вопрос, вот, собственно, ну, если это обдумать, нахуя ты это делаешь, то это можно как-то, ну, избежать этих тем всех. Если ты мне привел бы в пример любое действие подобное, я бы тебе обосновал, почему этого делать не надо, зачем ты это делаешь. Ну, то есть, тут дело все в том, как ты это обдумаешь. Если ты не пытаешься обдумывать, а просто в тупую это вот делаешь, если не сделай, появляется тревога, случится что-то плохое с близкими или мной. Вот реально большинство этих психологических тем, так это банальная слабость. Это нереальная физическая проблема, не болезнь, это просто слабость какая-то. Просто слабость в голове челиков. Они просто слабые. Буду смотреть «Токийского гуля». Иду смотреть «Токийского гуля».